Вы задаете мне вопрос, Андрей Андреевич, как можно преодолеть кашель, как победить кашель, и есть ли какие-нибудь механизмы без таблеток и без лекарств помочь себе? Да, оказывается, есть определенные цвета, которые могут очень помочь человеку справиться с кашлем и заболеванием легких. Это ношение розовой футболки и представление себя в розовом свете. Это действительно помогает. Если вы начинаете кашлять и у вас есть проблемы такие, то обязательно оденьте розовую футболку, увидите, насколько это эффективно помогает. А вам интересны еще такие советы? Если да, пишите в комментариях.